Я проповедую сегодня на теме сосуды славы. Римлянам 9, 22-23. Это человек, у кого кисть болит, тоже не переживайте, Господь исцеляет вас. Кисть правой руки. Что же, если Бог, желая показать гнев, и явить могущество свое, две вещи. Он желает показать гнев на некоторых, или же явить могущество свое. С великим долготерпением он, наоборот, решил щадить сосуды гнева. Щадить сосуды гнева, готовые к погибели. Дабы вместе этого явить богатство славы своей над сосудами милосердия, которые он приготовил к славе. Наверное, ничего не понятно, да? У Бога есть два выбора относительно всех грешников, относительно нас с вами. Написано, душа грешающая или согрешающая должна умереть. Преступление вовлекает за собой что? Наказание. Преступление и, следовательно, наказание. У Бога, потому что Он есть праведный Бог, Он не может оставить преступление без наказания. Поэтому мы его называем справедливый Бог. Он воздаст каждому по его работе. Однако, Бог видит, что если ему наказать всех за своих грехов, потому что возмездие за грех — это смерть, ад за любой грех. Так Бог видит, что мы все можем таким образом попасть в ад. У него выбор. Либо заголовно наказать всех нас, явить свой гнев и выпустить его гнев на всех, что обозначает смерть, либо наоборот простить, явить милосердие над нами, чтобы потом он мог использовать нас, чтобы спасать других и явить свою славу. И вы знаете, что Бог избрал второе. Теперь, после этого маленького объяснения, вы поймете теперь, когда мы прочтем еще раз эти стихи. 22 стих еще раз. Что же, если Бог, желая показать гнев и явить могущество свое, с великим долготерпением щадил. С долготерпением он пощадил. Он щадил сосуды гнева. Мы были сосуды гнева. Мы люди, которые вовлекали на себе его гнев раньше. Но он пощадил нас, которые уже были готовы к погибели. Мы все, которые грешили когда-то, были готовы для погибели. Но вместо того, он пощадил нас. С какой целью? Явить могущество свое. Видите, да? Теперь в кого он нас превращает? Он превращает нас вместе сосуды гнева, 23 стих, дабы вместе явить богатство славы своей над сосудами милосердия. То есть, вместе, чтобы мы были сосуды гнева, погибели, мы стали сосуды милосердия к славе. Теперь он решил поставить нас сосудами, помиловать нас, и чтобы через нас явить, проявить весь мир богатство своей славы. Друзья, у Бога огромная слава, богатая слава. Явить богатство славы. Богатство славы. Бог хочет показать миру богатство его славы. Бог хочет показать миру, насколько он великолепный. Бог хочет показать миру,
Naskолько on dobre, on spasający, on milujący, on избавляющий. Он богат не только милостью, он и богат славою. Когда мы говорим о славе таким образом, может быть, вы даже не можете себе представить, что это, о чем мы говорим. Слава Господня. Допустим, давайте я вам дам такую иллюстрацию. Слава Господня – это Его могущество, это Его красота, это Его великолепие, это богатство Его любви, это Его сострадание, милосердие и долготерпение. Написано, что милость Его приводит нас к покаянию. Он богат милостью. И благодаря Его милости Он не наказывает, Он приводит нас к покаянию. Что такое слава Божья? Если мы есть сосуды славы, давайте посмотрим такую картину, такой пример. Допустим, на небе, в Царстве Небесном, Библия говорит нам, что там нет ни солнца, там нет ни луны, там нет звезд, там также нет электричества, там нет все средства освещения, которые мы имеем здесь, потому что они не нужны. Но там также нет тени, или тьмы, или ночи. Вроде бы нету света, и одновременно нету тени, или тем более тьмы. Почему? Потому что Библия говорит, ибо слава Агнца, слава Христа, слава Божья освещает это место. Все Царство Божие, которое больше, чем все планеты вместе, освещается ничем иным, как славой Божией. Так что слава Его, она настолько могущественна. Допустим, Бог явился однажды Павлу, который был Саулу на дороге к Дамаску. И он упал, когда он услышал голос Божий. И от славы Бога, когда он проснулся, когда он встал, Бог проговорил ему, чего ты гонишь меня? Ты не можешь идти против Режна. Ты не можешь идти против мою церковь. Покайся и начни служить Господу. Когда он проснулся, 3 дня он был слепым. Не потому что Бог его хотел ослепить, но потому что слава Божья, насколько он столкнулся только с чуть-чуть славы Божьей, секунды. И его глаза не могли видеть 3 дня. Человеческая плоть не может выдержать небесной славы. Там настолько прекрасно написано, что при этой славе нельзя чувствовать боли. При этой славе нету слез, нету никаких плохих мыслей. Вот почему для того, чтобы мы с вами могли наследовать Царство Небесное, написано, не все мы умрем, но все мы обязательно изменимся. Вот почему мы сначала должны умереть и приобрести другое тело, превосходное тело, которое не умирает, духовное тело, которое сможет выдержать славы Бога и неба. Вот, и когда Бог говорит, что Он решил, вместо того, чтобы нас послать в ад и наказать за свои грехи, Он решил помиловать нас и спасать нас и превратить нас в сосуды Его славы. Этим самым Он говорит, у меня так хорошо здесь в Царстве Небесном. Он учил нас молиться. Евангелие от Матфея, 6 глава. Отче наш, 11 стиха. Отче наш, сущий на небеса, да святится имя Твое, да? Да будет воля Твоя на земле, как на небе. То есть Бог так желает улучшить жизнь людей на этой земле, что вместо того, чтобы наказать нас за наши грехи и непослушание Ему, Он решил, наоборот,
помиловать нас. Если мы услышим Его голос, если мы покаемся в своих грехах, если мы примем Его Сына Иисуса Христа, нам не вменяет Божьи грехи наши. И теперь Он говорит, если ты прощен, если ты вошел в это число помилованных, если ты вошел в это число спасенных, друзья, Божья цель не просто, чтобы ты был прощен, не просто в том, чтобы ты наследовал жизнь вечную, но Его цель в том, чтобы ты теперь, после помилования, вместе сосуда гнева, человек, который бы явил образа Божьего наказания, чтобы теперь тут же остался сосудом. Тише, сделайте тише. Но чтобы ты остался сосудом, но только сосудом славы Его. Чтобы ты теперь остался на земле и демонстрировал Его могущество. Чтобы мы могли остаться на земле, помилованные, могли ходить и говорить, и демонстрировать людям всем, как хорошо можно жить с Богом. Так прекрасно на небе. Бог хочет, чтобы мы имели привкус. Чтобы мы имели понятие, что с верующими с Богом лучше, нежели сатаною. Что есть жизнь у Бога. Прекрасная жизнь у Бога. Друзья, Бог спас нас, наполнил нас собою, чтобы мы стали сосуды, которые носят Его благоволение, благоухание, сосуды, которые носят Его присутствие, чтобы куда бы мы ни пришли, чтобы сразу там стало легче людям жить. Чтобы как носители Божьей славы, как носители Божьего присутствия, как представители Царства Небесного, как представители и сосуды славы Божьей, чтобы мы доказывали здесь, в этом грешном жизни, в этом грешном мире, что, друзья, есть лучшая жизнь. Вот почему церковь здесь находится. Церковь – это жители неба, которые на земле, чтобы показать, что можно лучше жить здесь на земле. Можно жить над грехом, можно жить над неудачей, можно жить и состояться. И в чем Божья цель и план состоится, когда Он решил нас сделать Его сосудой? В чем она состоится? Поэтому Иисус говорит, я пришел к вам. Я мог бы прийти, чтобы наказать вас. Я мог бы прийти, чтобы послать вас в ад. Но я пришел к вам, Евангелие от Иоанна 10:10, чтобы дать вам жизнь. Жизнь. О, это самый большой дефицит в этом мире. Слишком много людей ищут жизнь, но они не могут найти. Почему мы колемся? Потому что мы ищем жизнь. Почему мы пьем? Потому что мы ищем жизнь. Почему мы блудимся? Потому что мы ищем жизнь. Почему мы делаем всякие гадости? Потому что мы хотим жить, мы хотим наслаждаться, мы ищем жизнь. Почему мы не пьем? Почему мы не колемся? Почему мы не грешим? Потому что мы уже нашли жизнь. Нам не надо теперь блуждаться за них. Только спасение люди могут испробовать то, что мы чувствуем. Люди не могли понять. Они думают, что мы мучимся. О, вам нельзя курить. Почему нельзя? Запросто. Но нам уже не нужно. Потому что то, что я раньше искал в сигарете, теперь у меня есть автоматически. Я нашел во Христе жизнь, я искал теперь жизнь, это уже есть. Я нашел суд. Я нашел содержание. Я нашел жизнь. Теперь я наслаждаю без химикатов. И но Иисус, Он говорит, я дал вам жизнь. Я пришел, чтобы дать вам жизнь. Но эта жизнь не просто жизнь для вас. Женщина говорит, Господь исцеляет фимбриомы. Если у вас фимбриомы, положите руку на себя, примите свое исцеление. Именем Иисуса будьте исцелены. Но, друзья, послушайте. Он говорит, не только я принес вам лично жизнь, чтобы вам лично не беспокоиться, но я вам дал жизнь с избытком. Чтобы вы могли избыть то, что у вас в жизни, и давать другим людям жизнь также. Подарить другим жизнь. Hello, поднимите ваши руки и скажите. Я верю твоему слову. Что я не должен мучиться.
Боже в жизни. Я не должен погибать, уничтожать себя, ища жизнь. Потому что Иисус уже мне дал жизнь. Иисус, я верующий. Я верю в Тебя. Я принимаю твою жизнь. Не только для себя. Сегодняшнего дня я верю, что моя жизнь будет жизнь с избытком. Не я буду проситься, чтобы кушать, Боже. Я буду давать другим, чтобы покушать. Не я буду искать что-то, чтобы быть здоровым. Я буду давать другим здоровье. Не я буду искать мир и покой где-то. Наоборот, я буду давать другим жизнь, покой и мир. Потому что согласно Иоанна 10:10, Иисус дал мне жизнь. Я стал сосудом, инкубатором жизни. Жизнь с избытком. Я здесь, чтобы подарить другим жизнь. Финансово, эмоционально, духовно, здоровье. Я носитель жизни Иисуса. Вот почему я сделал свой мир лучшим. Аминь. Это Божья промысел. Это Божья промысел. Это Божья задумка. Это Божья задумка, что такое христианин. Христианин – это человек, который имеет жизнь Христа в себе. Он христианин, он Христос-нин, он маленький Христос, он распространяет жизнь Христа. Вы слушаете меня? Сосуды славы. Поэтому, когда вы видите себя каждый день, друзья, смотрите на себя как должно. Смотрите себе респектабельно. Смотрите на себя уважительно. Смотрите на себя как сосуды. Носители жизни Бога. Распространители и дающие жизнь другим. Смотрите на себя как на сосуда. Как на сосуду, который носит Божья жизнь, чтобы дарить другим людям. Вы жизнь дающие, друзья. О Боже, как хотелось бы, чтобы это дошло до вас. Вы имеете жизнь достаточно. Поэтому, если у вас болезнь мучит, вам знаете, как вам надо делать? Именем Иисуса. Написано, верующий жить будет. Я спасенный. Иисус во мне. Поэтому я разрушаю силу болезни в своей жизни. Я не принимаю болезнь. Это не я должен болеть. Это наоборот, я должен давать другим здоровье. Поэтому болезнь я не принимаю. Наша битва, это битва веры. Мы сражаемся, чтобы оставаться таким, как Бог говорит, чтобы были. Я согласен с Словом Божьим. Я такой, какой Бог сказал, что я есть. Дьявол, обманщик, лжец, вон из моей жизни. Друзья, вот почему я вам говорю, что если вы серьезны и имеете серьезные намерения в жизни, если вы попали в эту церковь, у вас нет выхода, чем быть успешным. Вы будете успешны в жизни. Поэтому делайте свои планы. Кем вы хотите, Бог заинтересован в этом. Он делал нас сосудами славы. Это значит, Он хочет настолько поднять нас, чтобы мы стали прообразом Его славы. Как я могу быть прообразом Божьей славы, если я в проблемах? Как я могу быть образом Божьей славы, если я не могу кормить себя? Как я могу быть образом Божьей славы, если я какие-то неразбирательства? Нет. Вот почему Бог собирается поставить нас на пьедестале славы. Слушайте, Бог хочет прославить вас. Бог собирается прославить тебя, друг. Бог собирается прославить вас, друзья. Алло, верьте моему слову. Бог собирается прославить вас. Неважно в каком области жизни.
Este ви работаете в културе, или ви работаете в бизнесе, или ви работаете домохозяйкой, где бы вы ни были, начните что-то делать, начните придумывать планы работы, начните трудиться. С Божьей печатью и с Божьей гарантией Он обеспечивает вам успех. Он говорит, Второзаконно, 28, 13 стих, что Он, Его намерение в том, что если вы слушаетесь Его Словом, если вы исполняете Его Словом, если вы живете по Библии, Он говорит, Бог говорит, создатель неба и земли говорит, тот, который знает завтра, относительно вас говорит, тот, который знает, что может быть вокруг вас, от которого зависит жизнь всех вселенной, тот, который все может, тот, которого не бывает невозможного, тот, который может открыть путь на пустыне, тот, который может делать дорогу в реке, тот, который ничего не бывает невозможного. Тот говорит, если ты слушаешься моему слову, если ты живешь по моему слову, я сделаю тебя головою. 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 И ты не будешь хвостом. Я сделаю тебя первым. И ты не будешь задним. Друзья, начните делать планы. Начните иметь программы. Начните показывать эти программы перед Богом. Начните показывать ваши планы перед Богом. И начните просто говорить Ему, Господь, Твое Слово говорит, я буду самым лучшим в моем бизнесе. Я буду самым лучшим в моей семье. Я буду самым лучшим в моем обществе. Ты хочешь меня делать выдающимся не ради себя, не чтобы я ходил и сказал, что я такой крутой, не чтобы я ходил и хвастался. Нет, но потому что ты меня избрал быть сосудом славы, чтобы проявить свою силу. Я должен быть лучшим студентом в университете. Чтобы проявить свою силу, я должен быть лучшим в своей работе. Чтобы проявить свою силу, я должен быть лучшим в своем бизнесе. Чтобы проявить свою силу, и чтобы люди могли слушаться мне, я должен быть головой в этом деле, в этом предприятии, на этом месте. Поэтому открой мне, куда мне идти, чем мне заниматься. Я хочу прославить Тебя, Бог мой. Я хочу прославить Тебя, Бог мой. Я хочу прославить Тебя и давать другим жизнь. Ты говоришь, ты принес мне жизнь. Сейчас что-то не хватает. Это значит, Иисус уже все сделал. Вы должны стать по вере. На этом слове я отказываюсь от неудачи. Неудача мне не принадлежит. Потому что написано, что мне дана жизнь с избытком. Поэтому всякие неудачи в моей жизни я повелеваю вам. Уходите прочь. Боритесь против них верою. Верою сражайтесь против этих болезней. Откажите умереть. Потому что написано, вы будете жить, а не умрете. Вы будете жить, а не умрете. Чтобы прославить меня. Написано, вы будете прославить Господа, поэтому вы не умрете, вы будете жить. Откажитесь умереть. Скажите с болезнью, скажите раку, скажите какие-то диагнозы. Именем Иисуса, Бог всемогущий, который создал меня, который образовал меня, который дал мне жизнь. Он сказал, что я не умру, поэтому я отказываюсь умереть. Я отказываюсь от диагноза врачей. Я не умру. Я буду жить и прославлю моего Бога. Исайя, 51 глава, говорит, Библия говорит нам пример. Такого человека, который Бог нашел, как и мы с вами. Друзья, вы себя не избрали. Бог избрал вас. О, Боже мой! Господь, дай нам понять. Я говорю вам, Бог призвал вас для славы. О, махая-я-я. Если вы уже попали сюда, вы возрождены, вы живете по слову, это не случайно, вы себя не избрали.
Бог, это потому что Бог уже принял решение украшать вашу жизнь. Это потому что Бог не просто ради вас это решил делать, потому что Он решил благословить других через вас. Потому что Он решил использовать вас как сосуды. Сосуды, которые должны носить Его славу другим людям. Поэтому эта слава должна сначала изменить тебя. И пока ты рассказываешь другим, она должна больше изменять тебя. Она должна тебя сначала преображать в образ Христова. А потом ты должен идти дальше и преображать жизнь других людей в образ Христа. Вот почему это план 12. Хотя бы вот начни с одного человека, с 2, 3. Ты верь Богу, что Бог призвал тебя для величия. Исайя 51 главы. Исайя 51. С 1 стиха, 1-2 стихи. Невозможно. Неужели время так быстро летит? А я даже еще не нашел проповеду. 1 стих. Послушайте меня, стремящиеся к правде. Вот это мы. Стремитесь к правде, нет? Стремитесь быть богоугодником, нет? Ищущие Господа, взгляните на скалу, из которой вы исчезли. Взгляните на скалу, из которой вы исчезли, и в глубину рва, из которого вы извлечены. Посмотрите на Авраама. Вот горы, вот скала, откуда мы исчезли. От Авраама. Потому что написано, что все верующие в Иисуса Христа суть сыновья Авраама. Мы с Авраама. Написано, Иисус говорит, Бог говорит нам здесь, неужели вы не верите? Что то, что я сделал для одного, я сделал для другого. Неужели вы верите, что я способен поднять вас? Неужели вы не верите? Неужели это еще до вас не дошло? Что нет ничего для меня невозможного? Неужели вы еще это не поняли? Что я смогу взять человека из ничтожества и сделать его господином в доме? О, неужели не дошло до вас? Если нет, то посмотрите на ту скалу, откуда вы исчезли. Посмотрите на Авраама, откуда вы были взяты, ваше происхождение. Взгляните на скалу, из которой вы исчезли. И в глубину рва, из которого вы извлечены. Посмотрите на Авраама. Это есть отец веры нашей. Отца вашего. Это не ваш отец. Посмотрите на него. И на Сару, родившую вас. Ибо я призвал его одного. И благословил его. И размножил его. То, что я сделал с Авраамом, это символик пример ради вас и для вас. Он был никто. Он был из язычества. Я его призвал одного. Чтобы он ничего не взял с собой. Чтобы он мог знать и убедиться в том, что кого я призываю, я могу обеспечивать. Что кого я призываю не зря, не просто так, а для того, чтобы я сделал из него человека. Алло, не имеет значения, сколько неудач у тебя было в миру. Не имеет значения, сколько раз ты потерпел поражение. О, не имеет значения, сколько раз тебя ругали, ты падал. Не имеет значения, сколько уже выписали или списывали тебя. Не имеет значения, что ты пробовал, что не получилось. Не имеет значения твоя биография. О, не имеет значения, сколько у тебя было порчи на жизнь. Не имеет значения, сколько у тебя было проклятия в роду. О, не имеет значения, сколько людей уже убивалось или умирало в вашем роду. Не имеет значения ваша биография. То, что важно, это то, что Он нашел вас. Он решил вас призвать. Он решил вас призвать. Он решил вас призвать. Из этого прошлого, если вы дошли сюда, у вас одна судьба. Вы будете правителями на земле. Там, где вы находитесь, в том деле, где вы делаете, да? В этом деле, которое вы находитесь,
Vet om business, ik had er weer naar God, het is. Adnash de. Wat propavednik, wat tak propavedoval. Ik braat prisho da mooi gwari. Ja, ne magupanya dia oje Paul goda hajuf set. Imo yo de la. Hukushaisa. Ja oje veru sheni doshne bibdol doshne kamen on doshin bashi sume denki. Ivo oje issue popsudo. Ivo oje Honda je nimo netik de shit. On udruze ishibiot. So u adnavo sibone udrugo zapro dreta. No ka glon uslisha part of me proper vel. On prisho da moy. Ivo bumagi katore contract katore ni dut nikto ni client of neto ni skavoneto. On ziali. Is casal bullshit, esse casal. Só tem meia prisvaz, to bizela meia shelovekom. Oh, se eu te berplocha, som nelekše so verši samo bizva šem da je veriti. No ja slišala tu propoved. Це зела для Авраама. Я прошу тебя. Зела это для меня. Я верю тебе. И начал молиться. Я говорю, я состаюсь. Я это верю. Ты сделай мне дорогу. Через 2 месяца он уже имел, Бог так начал открывать ему дорогу. Сначала кто-то дал ему работу на $100. Он пошел работать. А потом там, пока он это делает работу, люди говорят, ты так хорошо сделал. Он был бизнесмен, а тут ему дали такую разную работу, ремонт. И он пошел делать. И говорит, о, ты так хорошо сделал эту работу. А он говорит, что они тут видят. А он молился над этим, он не знал, как это делать. Но Бог так его понял. И они говорят, мы тебя дадим еще. И он начал нанимать людей. И он сам, он не специалист, он нанимал людей, он получил контракт, он дает. И через 2 месяца он уже заработал $400,000. Это невероятные вещи. Бог сделал дорогу для него. То бивне били. Алло. Наша проблема с вами. Мы соглашаемся с нашим положением. С этой ситуацией, в которой мы находимся. Мы соглашаемся с неудачей. Бунтуйте против неудач в вашей жизни. Почему Библия показывает нам все время, что израильтяне, в этом завете, шли на войну? Это прообраз нам, что нам также надо воевать не физически на войну, а верою своею со всеми, что мешает нам, со всеми врагами, со всеми препятствиями, что стоит на нашем пути преграду. Ты не должен идти туда-сюда, молиться меня. Нет! Ты должен своей верою выиграть свою войну верою, духовную войну сам. Я выигрываю свои войны своей верою. Вы должны выигрывать свои войны своей верою. Если препятствие стоит, ты приходишь домой, этот магазин, куда люди не приходят покупать. Именно Иисуса, я повелевал, чтобы люди начали находить дорогу сюда. Я плачу десятину, я плачу бюджет, я делаю все то, что мне надо делать. Поэтому дьявол, убирайся с дороги. Ты не можешь мешать моему процветанию. Поэтому я призываю деньги прийти. Поэтому я призываю обеспечение прийти. Я призываю людей прийти. Я призываю партнеров прийти. Я призываю орущую работу. Может, вы без работы. Вы ищите и всем сердцем покажите Бога. И уберите эти все препятствия своей веры с вашей дорогой. Таким же образом Бог нашел Авраама. Он был никто. Он не имел ничего. Бог говорит, я его призвал одного. Его ситуация, наверное, была хуже, чем у тебя сегодня. Но Бог настолько потом его благословил, что он имел все. Но я хочу вам показать, что Бог говорит. Он говорит, я призвал Авраама. Я благословил. Посмотрите второй стих. Посмотрите на Авраама. Ну вы не верите ли, что ли? Что я могу вас сделать лучшими в этой стране? Вы не верите ли, что ли? Что я могу вас понять, какой бы ни была ваша ситуация? Но посмотрите на Авраама, отца вашего, и на Сару, родившую вас. Ибо я призвал его одного, и благословил его, и размножал его. То, что принадлежит Аврааму, принадлежит вам. Бог нелицеприятен. То, что он сделает для Авраама, сделает он для кого? Для вас, для меня.
on video параллель. Я тебя призвал, правда? Таким же образом, как призвал Авраама. Посмотри на его жизнь. Вот результат какой. Такой же поэтому я и тебя призвал, чтобы у тебя был такой же результат, чтобы прославить тебя. Скажи кому-то, Бог тебя призвал, чтобы прославить тебя. Поэтому двигайся к славе. Двигайся к славе. Еще он сделал с Авраамом. Он говорит, я его не просто призвал, я благословил его. Алло. Друзья, я призвал его, я благословил. Тот факт, что вообще Бог вас призвал, уже достаточно доказательства вам, что он уже, для него это уже решенный вопрос. Что он решил благословить вас. Все. Вы предназначены для благословения. Однозначно. Но вы это же должны знать. И двигаться в это направлении. И когда вы видите какие-то препятствия, вы должны с моей верою выбросить его. Отодвинуть препятствия. Ты не можешь меня остановить, дьявол. Бог предназначил меня для благословения. Поэтому это препятствие я разрушаю. Уйди с моей дорогой. Воюй с ним, пока ты не получишь твой прорыв. Воюй верою, пока ты не прорвешься к победе. Находи места писаниями. Зела избранных стихов и молись по них. Провозглашай их. Утверди их, пока все море красное не отойдет с дороги для тебя. Не разделится на два. Вот как нужно жить жизнь верой. У нас только единственная война в жизни. Это битва веры. Мы не воюем. Нет, не надо. Мы смирные люди. Но в духовном мире мы убираем препятствия верою. И Авраам, у него было вот столько это самое препятствие. Видите, посмотрите на жизнь Авраама. Сколько у него было препятствий. Ой-ой-ой-ой-ой. Но если бы он своей верой не убирал эти проблемы, он бы не дошел до этих благословений, которые Бог имеет для него. Он говорит, если я призвал тебя, значит я решил тебя благословить. Вот почему у вас нет выбора. Даже если вам по 80 лет, слушайте то, что мы говорим, вы станете плодовитыми, даже в старости. Вы будете свежи и сочны во дворе Бога нашего. Вы будете здесь свежи и сочны. Боже мой. Вы знаете, почему, о чем я сожалею? Я не могу поверить, что уже пол-9. Эта проповедь я еще не открыл суть. Я хотел вам показать, как Авраам шел от призвания. Я только вам говорю, что вы призваны, Авраам тоже призван. Но как он шел от призвания к осуществлению. Значит, мы это сделаем в воскресенье. Давайте преклоним нашу голову. Слава должна отражаться Божья через вас. Божья красота должна отражаться через вас. О, давайте станем на ноги. Скажем, Господь, я хочу стать отражением Твоей красотой. Я хочу стать отражением Твоей красотой. Я хочу стать сосудом Твоей славы. Господь, я хочу нести Твою славу. Я верую, Господь, что я понесу Твою славу. О, на работе, в семейной жизни, личной жизни. Господь, моя жизнь упорядочится. Моя жизнь улучшится. Моя жизнь поднимется. Моя жизнь украсится. Моя жизнь улучшится, что я буду улучшать жизнь других людей также. Я буду поднимать других жизней. Именем Иисуса. О, я не буду идти внизу. Я буду подниматься. Поговорите с Богом. Поговорите с Богом, друзья. Мы молимся, мы молимся. Чтобы показать могущество Бога. Скажи Богу, Господь, я верую. Я буду показывать Твое могущество.
Ja polushulu shurabotu. Ja polushulu shedojnos. Ja polushulu shemesta. Imene bi Isusa. Siako e prepare. Abratides vashem prepare. Imene bi Isusa. Ja pavelevayo. Patamusha na pisana. Who it is for your darogi. Bastante diavolo. E on ubejit от вас. Назовите эти препятствия по имени. И повелевайте ему идти прочь дороги. Играйте, пожалуйста. Молитесь Господу. I command you in the name of Jesus. Hindrances, leave my way. Amen. Увидьте ваше призвание. Увидьте ваше будущее. Увидьте ваше место славы. Увидьте то место, где вы прославите Господа. Увидьте это место. Увидьте это место. И провозглашайте: я дойду туда. Я дойду туда. Я дойду туда. Я проявлю славу Божию. Я приношу ему славу во имя Иисуса. Поговорите с Отцом. Поговорите с Отцом. Что я верю в Тебя, Господь. То, к чему Ты меня призвал, состоится. Я верю в Тебя, Господь. Я осуществлю Твое призвание над тобой. Я проявлю Твою славу. Я проявлю Твою славу. Amen. Я хочу вам сказать еще раз. Вам надо написать, сделать план. Написать цель, к чему вы верите, что Господь призывает вас. Каким способом Он хочет, чтобы вы прославили Его на этой земле. Може би через молитву за бани, через проповеди Евангелия, через песни, через бизнес, через работу, через... Я не знаю, что Он ложит вам на сердце. Напишите это где-то, может быть, в вашей Библии. И напишите потом планы, какими этапами вы хотите идти. И каждый день молитесь о тебе в духе, в час в духе. Или просто так поднимайте эти нужды к Богу. И провозглашайте это, что я верю в Тебя, Господь. И все, что мешает, что еще стоит на дороге, начните повелевать им уйти прочь. И начните повелевать Божье содействие. Содействие ангелов, содействие Духа Святого.
Każdy dzień delajcie nowy szak. Każdy dzień delajcie nowy szak. Delajcie nowe движение. Начните практиковать. Стоит, если вы сидите на месте. Вера без дел мертв. Вы должны действовать. Вы верите, но если без действия, без подтверждающего действия, вы обманываете себя и Бога. Но, слушайте, вся дорога уже открыта нам. Раз мы призваны Богом, небо само стоит за нами. Я живое свидетельство перед вами. Я ваш пастор. Я приехал сюда без копейки, без даже $20. Я приехал сюда. Я темный, африканец, разбитый русский язык. Без украинского языка. Никакого шанса. Общежитие, студент. Но я имел веру в Бога. Слушайте, вы самые сильные люди на Украине сегодня. Это не хвастовство. С верой в душе. И присутствие Бога с вами нету сильнее вас. Поэтому если вы не состоитесь, это ваша проблема. Написано, что если вы не состоитесь и не утвердитесь, это потому что вы не уверовали. Алло, женщина, подождите пока. Не мешайте, я еще проповедую. Если вы не состоитесь, и если вы не утвердитесь, это потому что вы не уверовали. О, Боже мой! Что это стоит нам уверовать в обетование Отца? Нет, мы уверуемся. Мы уверуем, мы состоимся, мы утвердимся, потому что мы уверуем в его обетование. Даже люди ходят сюда в церковь, приходят в 70 лет, и они, даже в таком возрасте, они говорят, что мы больше сделали за это 2 года в Боге, в церкви, чем за все 70 лет. Тем более вы, молодые, вы состоитесь. Вы состоитесь. Вы состоитесь во имя Иисуса. Вы состоитесь во имя Иисуса. Женщина одна, тоже пришла в церковь, не работа, нет, ничего не идет. Но она пошла и начала ухаживать за больными людьми, пожилыми людьми, больными людьми. Просто добровольно, как бесплатно. Отсюда Бог ей открыл бизнес. Дети эти больных люди начали говорить, о, вы это делаете, мы будем платить вам деньги. И оттуда другие больные люди, бизнес открылся. Фонд, миссия открылась. Потому что человек уверовал, я хочу служить людям. Не просто ради себя, но ради того, что я призван, чтобы давать другим славу Божию, чтобы давать другим жизнь. В этом месяце славы, слушайте внимательно, пропустить служение будет нежелательно. Потому что я верю, я молюсь Богу, что Он будет мне давать такие проповеди, откровения из Его Слова, которые будут направлены, чтобы сделать вас такими выдающими сами, какими вы должны быть. Это будет слава, это будет ваше месяц славы. В воскресенье будет караул. Потому что Бог должен дать вам в руках то, чем вы можете состояться и быть во славе и во всей красе. Обнимите кого-то и скажите, мы предназначены для возвышения. Поздравьте их, что Господь готовит тебя для возвышения. Жди возвышения. Жди возвышения. Сосуды славы. Я думаю, что вам следует начинать себя вести по-другому. Ходить по-другому. Смотреть на жизнь по-другому. Бог решил вас поставить восстановителей земли. Мы призваны улучшить жизнь других людей. Помочь людям подниматься. Это значит, что мы должны быть на вершине. Это Божьи планы славы для нас. Это Его планы славы для нас. Поднимите ваши руки к Господу. Просто держите за это слово. Я твой сосуд славы. Я средство явления твоей славы на земле. Я буду являть эту славу. Где бы я не был, я принесу освобождение людям. Покой людям. Я буду улучшать жизнь людей. И я буду молиться. Господь, я благодарю Тебя. Ты решил поднять нас, как Ты поднял Авраама. Ты призвал его одного, и таким же образом Ты призвал нас. Но Ты его не оставил одного.
ты прославил его. Хорошо. Так что он стал благословением для других. Это наша судьба. Это наше избрание. И я молю, Господь, за каждого присутствующего сегодня. Господь, дай нам открыться в глаза, что это мы призваны прославить Тебя на земле. Дай каждому начинать поступать соответственно. Дай каждому, Господь, благодать являться и быть ими. Дай каждому, Господь, силу и способность. Господь, подними Твоего народа, каждого, выше даже их ожидания. Именем Иисуса Христа я молюсь, чтобы эти стали головою в этом обществе. Я прошу Тебя, чтобы эти никогда больше не опустились, чтобы их движение было только в одно направление, вперед и вперед, выше и выше, во всех направлениях, чтобы они могли убрать всякие препятствия на свои пути, и чтобы они прославились, и прославили Тебя в нашем обществе, чтобы через нас люди увидели, что благ Господь, твердыня наша, и что нет в нем никакой неправды. Спасибо, что ты верен обещавший. Ты исполнишь это скорее и не замедлить. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: Аминь. Ми раді, що ви мали можливість прослухати це слово. Пам'ятайте, що з кожної тяжкої обставини є вихід – це Ісус Христос. І якщо Йому довірити повністю своє життя, то все буде гаразд. Нагадуємо вам, що наша церква Слово Віри – місіонерська. Ведення нашої церкви – підняти в Україні сильну багатотисячну церкву, котра готуватиме місіонерів і посилатиме їх для проповіді Євангелія по всьому світу. Нехай це об'явлення стане часткою і вас. Господь да благословить вас, ваші сім'ї та нашу Україну. Свою святую кров, ми тепер знайшли свободу від гріха. Будемо танцювати, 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 гей, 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 алілуя, гон, Божий народ танцюй, перед Богом ти танцюй свою силу. Бог тобі спасіння дав, назавжди твій гріх забрав. Танцюй, співай, Бога прославляй, гон! Алілуя! О, Бог, ти достойний, слава тобі, Ісус! Алілуя! Танцюйте перед Богом, Він достойний! Алілуя! Хоп, Божий народ танцюй! Гей-я! Хоп, Божий народ танцюй! Гей-я! Бог дав своє спасіння і любов, пролився на свою святую кров. Ми тепер знайшли свободу від гріха. Будемо танцювати, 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 танцювати. Хоп, Божий народ танцюй, перед Богом ти танцюй, свої сили не шануй. Алілуя!
свою святую кров. Ми тепер, нашу свободу від гріха, будемо танцювати, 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 гей, гей, гей. Хоп-хоп-хоп-хоп, Божий народ, танцюй, танцюй свою силу не шануй. Бог тобі спасіння дав, назавжди твій гріх забрав. Танцюй, співай, Бога прославляй. Божий народ, танцюй. Гей-я! Хоп-хоп-хоп-хоп, Божий народ, танцюй. Гей-я! Бог дав свою спасіння і любов, пролив за нас свою святую кров. Ми тепер нашу свободу від гріха будемо танцювати, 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 гей, гей, хоп-хоп-хоп-хоп, Божий народ, танцюй, перед Богом ти танцюй, свою силу не шануй. Хоп-хоп-хоп-хоп, Божий народ, танцюй. Гей-я! Хоп-хоп-хоп-хоп, Божий народ, танцюй. Гей-я! Бог дав своє спасіння і любов, пролив за нас свою святую кров.